Время тяжелого периода подошло к концу. Все, что не ладилось, дела не сдвигались с ровного места, теперь все пойдет в гору. Вам нужно собрать информацию. Вам нужно сейчас внимательно послушать и собрать всю информацию, которую вы можете взять из источников: интернет, телевизор, социальные сети, круг знакомств, круг друзей. Просто вы что-то на улице услышали, и это вам может помочь. Собрать всю обширную информацию и только потом действовать. Потому что сейчас пришло время именно для вас. Ваш путь открыт. Новые перспективы, новые возможности уже у вас на пороге.